Военные инструкторы, они передавали доклады, что это так. Командир танка КВМ принимает решение укрепиться, стать неудобным для просмотра местного перекрестка шашки и оттуда наблюдать за пересечением дороги. И вот вскоре из-за кустов показывается черная тень вражеского танка. Немец уже разведал эту дорогу и идет, ничего не опасаясь. А вот разведданным здесь нет ни советских войск, ни никаких других препятствий. Танкисты КВМ берут на прицел вражескую машину. Еще немножко из-за слезы наших матерей они дадут свой выстрел.